Всем привет! Сегодня планирую все-таки довести до ума подушку и сложить наш мангал, камин, так сказать. В общем, идем строить. В общем так, на постройку этого камина у меня ушло мешок песка, полмешка цемента и 82 кирпича. По времени мне тоже заняло это все, так как, сами видите, мешал вручную. Ушел почти весь день, то есть я начал где-то с 11, закончил в 7 часу вечера. Ну, плюс жара сказывалась, поэтому как-то так. Всем привет! Сил нет, потому что раствор, соответственно, мешал вручную. Вот такая штука вышла. Есть немного небольшой закос в конце. Но я считаю, главное свою функцию будет выполнять. Коптилка у меня встала, как я планировал. Мангальная часть тоже, решетка встает. Казан я буду делать маленько по-другому. Я сделаю ножки к нему. Он тоже будет сюда вставать, входить. В общем так. Оценивайте, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.